Шашлык ценой в 3000 рублей. Сегодня лесники и полицейские вышли в рейд в городской бор. Сотрудники правоохранительных органов искали нарушителей природоохранного законодательства. День огня 832, часть 1, от 1500 до 3000 рублей штраф. С полицейским общаемся. Костер или мангал в лесах Челябинска под запретом с весны. Тем не менее, южноуральцы с удовольствием едут на природу делать шашлык, после чего получают существенный штраф. Такие рейды лесничие проводят ежедневно. Специалисты признаются, каждый раз в среднем выписывают около 30 штрафов. Пресечение, наверное, нарушений природоохранного законодательства. Это главная цель, чтобы состояние памятника природы в большую сторону улучшалось, чем ухудшалось. Потому что рекреационная нагрузка на городской бор очень большая. Если очень жарко, то очень много народу. Сколько народу выходит на территорию городского бора? Ну, в среднем человек по 20, может быть, в день по 30. Специалисты отмечают, огонь в лесу всегда большая опасность. Причем не имеет значения, как он разведен, даже в закрытых мангалах. Из-за недосмотра отдыхающих нередко происходят ЧП в городском бору. В прошлые выходные около озера Шершни тушили именно такой пожар.